тяжело расценивать проиграли белорусам пока что мне кажется мы играли этот турнир на усталости потому что был довольно таки тяжелый сбор в лабеге ни одного дня не было выходного единственный день дали перед турниром и вроде бы первый день ну как бы по всем играм можно сказать что у нас три четверти мы играем очень хорошо четвертый всегда провалили все четыре все три игры на турнире то есть, мне кажется не хватает это у нас в последний человек, не знаю, концентрации, силы или чего-то, и надо избавляться от этой тенденции. Никаких ставок нет, просто первый получилось против, по-моему, по сути, забил. Потом было сбрасывание, оставалось 2 или 3 секунды, там приходилось бросать. Ну и два остальных просто вывели, ребята, на бросок, потом, Чего ждать еще, если ты свободен? не говорит. Мы работаем все 16 человек, у каждого, каждому нет определенных ролей. То есть то, что можешь, делаешь, а потом так, чего-то просит. Ну, я не знаю, будет тяжело, потому что мы 10 числа уезжаем в Турцию, вроде бы со сборной. Если, конечно, все ребята поедут, я не знаю. Поеду я, еще никто ничего не говорит, знаете, поэтому эти две недели будет очень тяжело поддерживать связь. Равно неприятно проигрывать зону, как бы все надеялись, что мы выиграем. Тем более, что соперники не самого высшего уровня, но я думаю, конечно, в первую очередь, наверное, главное притереться, было пробовать некоторые тренерские схемы, запланированные там его, э, просмотреть некоторых людей, ребят, потому что он как бы приехал из-за границы, не следил за нашим чемпионатом, и на этом турнире он увидел как бы приблизительно способности каждого игрока. Но я считаю, что пока что у нас команда еще не сыграна потому что опять же используют многие мировые схемы первый день мы играли вообще пятерками выходили он на нас смотрел и пытался как бы найти оптимальный состав для, для старта и для продолжения игры В зоне тяжело, потому как меня беспокоили некоторые травмы. Сейчас немножко вот все подложило, и мы проделали большую работу в литве. И у нас есть тренер хороший без подготовки, который уделяет достаточно внимания этому компоненту. Я надеюсь, что я наберу свою форму и выйду в те кондиции, которые я хотел.